Военная кафедра, она очень пощадная. Ты забыл посочек. С чего начнем с такого человека? Дорогого. Давай покладываемся. Да начнем с осени. День учителя всех. Спасибо. сам На дворе снова такая, как осень. Пожелк, высти забирается за комеры. Ты, как всегда, у коса заплатишь волосся. І, як завжди, по парі на скронях. Блукаєш парком замість інституту, читаючи якусь стареньку книжку. Ти, як завжди, хмурна і недоступна, Ти, як завжди, експресо, футфайзер, тиша. У Милескіні неминучі безлад. Ти там живеш, міркуєш тощо. Ти, як завжди, занурена у себе. І як завжди у пошуках життєвих спрощень. Сьогодні я крізь парк проходжу знову. У твоїх устанах ними шепочуть. Ти, як завжди, піднімеш очі.

Ну да. Хорошо. Называется, ты меня ищешь, я тебя тоже. Потому что может, слышал, может, нет. Я слышал. Мне известно, что ты меня ищешь. Проходя леденеющий город, протирая подошвы, не слышно, я ищу тебя. Ты меня тоже. Мы слоняемся, не замечая зажигающих окна высоток, со своими в кармане ключами. Ты не знаешь, кто я, а я кто ты? Мне не чужды проказы апатии, я как надо не пью витамины. Да, и не было в детстве собаки. И ты знаешь, совсем не ревнивый. А ты носишь цветастые платья с карамельного цвета с сандалями. Любишь море, цветы и закаты. И людей по-доброму страну. Обещаю, что я тебя встречу. Будь мне жарко, тепло или холодно. А пока я без печи, По крайней мере, серого города. Это уже было с родителей. Я хочу как бы, поддержать и закрепить. Да? Метал. Да. Это метал. Люба. Люба -люба -люба целую тебя. Да. Сказал, Я сейчас поцелую. Ты ссоришься с ними по времени. Поцелую. Поединки разбиты на раунды, выдаешь под расписку премии эгоизма с душевным трауром. Вы делите метры квадратные, слава пулями реют в квартире. Посота воюет с драбами. Но в у всех перемирия Для тебя они часто неправы, пристают просто так из-за прихоти. Ну кому это будет по нраву? Поскорее бы из дому выехать. Ну уж сколько бы ты ни рожился, все равно убеждаешься в истине, что вокруг любят все понарошку. А они, как мне кажется, искренне. Да. Сейчас еще хочется прочитать стих, посвященный одной девочке, которой не кричать так. <свят> <свят> вот. Ну просто она мне запала почему-то в голову. Сильно. Вот. Ее зовут Света. просто для информации. Больше ничего не скажу. <свят> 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 <Хорошо>. <свят> да. Мне до тебя за 100 километров. 1200 коротеньких вдохов. По 100 тысяч ударов хилого сердца. 8 тысяч секунд дороги. дороге. Так плохо. Для твоих глаз почти три марафона из полсотни перронов и станций. Гремучие змеи, кабелей телефонных разделяют это пространство. Так странно. Но в тебе одно то, чего так не хватало. Я за этим соскучился сильно. Волну Черного моря. Рассветы и скалы. Это лето. Света. Спасибо. немножко нехорошее стихотворение а называешь. Говно? <плес> говно! Когда <плес> сдохнут цитаты из пабликов, Когда выпьются все энергетики, Когда скурят все пачки парламента, Когда стухнут все свежие сплетни, Когда станут концерны заводы, Когда рухнут все мегаполисы, Когда штаты прилягут под воду, Когда лысым вернутся их волосы, Вот тогда нам придет конец света, Не останется спичек и лампочек, Ведь говно нашей планеты. Но наши и правят планеты. Без говна наша жизнь как без тапочек. Ну <с> и такой стих привокзальный, когда я ехал покупать билет на вокзал, там были такие два колоритных персонажа, которые почему-то тоже запали в Это стих про бомжей. Ну на самом деле, вот. Про взявших... Просявший мрамор Я, что... расстилается на метры. Они знакомы больше лет, чем глав в романах. У них в фойе свистит железный ветер. Облизывая пассажирам чемоданы. Они присядут, как вчера и может завтра. Он плюхнет водки в одноразовый стаканчик. Достанет сигареты марки Вадра. Им плевать, что мир так зол, обманчив. И Им плевать на то, как смотрят люди. На то, что для тебя так много значит. Они смеются, посылая будни. Они для жертвы социальной неудачи. Просявший мрамор расстилается на метры. Они знакомы больше лет, чем глав в романах. Так же свободны, как и ветер. Цена свободе, правда, голод постоянный.